Вот сейчас видно. Он не касается шкива помпы. И вот таким образом болтается. Прям с подтрясыванием. И вот можно его отвести в сторону. И вот тишина. А вот заработала помпа. И вот теперь пошел вот такой стук. Вот так он и стучит уже постоянно, когда помпа работает. Но вот то, что я его отводил вот сюда, в сторону колеса помпы, я не знаю, насколько это реально, что он вот так двигается. Нормально это или нет.